Доброго времени. 3 августа 23 года. Мистик на своем телеграм-канале затеял игру «Кто кого больше обосрет» в конце времен. И вот на данный момент хочу все-таки рассказать про Татьяну с Гатчины, которую мистик обзывает жабой, бедоней, под музыку уличных музыкантов, так как Алгиз шамана там большая братья не воспринимает. С чего началось? В свое время, это было в начале моего пути, Татьяна пригласила мистика, меня, богатыря, ну еще одного человека. Все вроде согласились, что да, мы едем. Богатырь взял билеты, я, в принципе, был на юге, потом приехал сюда и сразу как бы в Питер. Мистик резко отказался, и второй человек там тоже отказался, что категорически не поеду. Я говорю, давай заеду, заберу. Типа тратиться на билеты не надо. Все равно категорически нет, и все. То есть провокация, чтобы мы доехали до Татьяны, была со стороны мистика. Татьяна приняла гостеприимно, каждый по комнате выделен. То, что мистик говорит, что она обкормила нас, нет, готовил как раз богатырь. Так как у нас кулинар и свои способности он показал очень хорошие. Быстро, четко, разнообразная пища. Какие плюсы? Впервые мы проехали до Кронштадта, выгнали там демона, освободили души, отцепили Нахимова от укуса, так называемый змей. Памятник остался, но как бы сущности нет. На следующий день мы уже без Татьяны проехали уже по Гатчине, как раз по тем местам, где делались эксперименты над людьми. И Татьяна, в принципе-то, была как бы замануха, то есть за конфетки приводила определенных детей, и дальше эксперименты делали уже другие люди в свое в древности. Поэтому она там и оставалась жить, так называемое рядом Черное озеро и земляной замок, где это все происходило. Ну и плюс мы еще съездили на площадь, где вот ее дочь, в принципе, хорошая девушка, только хорошие положительные. Она вроде бы особо не верит в эти дела, но нам, так скажем, подкорректировала некоторые действия, за что отдельная благодарность. И постоянно она нас как бы возила то там на источник, то еще куда-то. Кроме того, на источнике мы с богатырем добыли некоторый меч-кладенец, то есть у каждого они свои. И эта девушка, которая там в виде креста якобы, она его давно ждала. Просто душа богатыря такая же древняя, как и Татьянина, такая же, как мистика, то есть не больше, не меньше, они из одного времени. Это моя тут душа молодая, но очень обучаемая быстро. Кроме того, по пути мы там камень в некотором плане меня позвал, но, так скажем, Татьяна его обозвала земным сердцем, в некотором плане там камень Одина. Единственное, через какое-то время его попытались там запачкать, около него нашлись мертвая черная кошка и так далее. Но это уже о других представителях, которые окружают мистика, если он до них доберется, конечно, что навряд ли, так как они сейчас у него находятся в друзьях. Что касается самой Татьяны, то есть первое, когда пошло подозрение, что в принципе богатырь приехал обучаться массажу, там огненному и прочему. Но Татьяна типа не мешай, стой где-то там подальше и смотри издалека. То есть никаких вопросов не задавать и прочее. То есть как бы, научи богатыря тому, что знаешь. Ну и плюс она еще помимо массажа делала, так как она медик по образованию или медсестра, я не помню, то есть делала уколы определенные для поднятия, так скажем, физического тела. Ну, единственное, что один из уколов, самый последний, оказался больным, на что я ей указал, но она как бы так повела плечами, что бывает. В принципе, в этом месте и находилась некоторая подключка, которая, в принципе, спокойно вывелась.
Что касается работы с Татьяной, так как в свое время мы начинали с ней, единственное, она может входить в сознание людей и пытаться управлять ими. На что мы несколько раз указывали, что это не совсем правильное действие, потому что вмешательство в волю человека даже через мозг, этим же сейчас сам мистик такой же программой пытается кому-то влезть и нашептывать на ушко. То есть либо ходить по ночам и предлагать некоторые услуги, которые необходимы для продолжения его следующей жизни. Что касается самой Татьяны, то последние дни нашего пребывания она сорвалась и стала уже как бы капризная девочка. Но сорвалась из-за того, что я не пошел в одну из церквей, где там архангел Михаил. Я категорически не зашел, потому что на тот момент я считал, что архангел Михаил один из действующих лиц, который уничтожал в свое время Землю. Ну, на данный момент, допустим, когда мы освободили его все-таки из его блокированного корабля, то он в течение месяца, ну, наверное, 40 дней все-таки, он нам активно помогал. То есть, видимо, так скажем, зарабатывал какие-то бонусы. Что неплохо. В принципе, у меня нету как бы отторжения ни от архангелов Михаилов, ни от прочих. И то, что мистик упрекает, что она верит в архангелов Михаила, она верит в некоторое звездное воинство, которое возглавляет архангел Михаил, и не верит в церковь. В принципе, это сплошь и рядом. То есть в попов она не верит. Но самое главное, ее способность, так как она в некотором плане кормилица многих гибридов, которых она сотворила, а ей давали откармливать, то под ее влиянием находится, в принципе, вся система. То есть она их обволокла в некоторые коконы, Москву накрыла некоторой узорчатой паутиной, и в некотором плане вот эта система находится под ее защитой. Ну, так как она была гончар, мистик орет, что типа гончары держат и не дают уйти. То есть, в принципе, держит всего одна единственная девушка в возрасте. А мистик ходит в нее, пританцовывает и никак не может ничего сделать с ней. Но вопрос, что ты от нее цепляешься, вот, видимо, в этом и состоит беда. А так как он цепляется, он отвлекает от ее на себя, и получается, что эта система продолжает существовать. А так, может, все-таки напоследок она обрежет все источники питания. Тем более в данное время источники питания закончились. Общаться с ней я не рекомендую. То, что там якобы по комментариям собирает энергию, это не она, это немножко другая группа, которая вошла, вернее, добилась того, что хотела, некоторое влияние на мистика. А те, да, работают, забирают энергию. Поэтому вот эти все скандалы, которые сейчас мистик пытается как бы лить друг на друга, то есть чтобы кто-то ответил на данные выпадки и забрать с них энергию. То есть это мистик умеет. Поэтому я еще раз говорю, никаких атак на мистика не надо производить. Пусть он варится в собственном соку. И намеки на то, что мы с мистиком поругались или что-то. Нет, я его отпустил. Я отрезал от себя все его обещания, которые он никогда не выполнит. Этим он сдерживает на себе большинство людей некоторой надеждой на тот же костер, на то, что он будет общаться, но он не считает это первоочередной задачей. А в поиске энергии, поэтому он ищет любые варианты. Ну, вот эти я не могу посоветовать. Пора отпускать последний путь всех своих подопечных. Расставаться чисто и весело. Перестать держаться за них, как за соломинку. Хотя, в принципе, хорошие стихи есть. Начни опубликовывать свои стихи в своем исполнении. Это будет намного лучше. Счастья, радости, спокойствия. Я, Русь, благодарю данный ролик для телеграм-канала Мистика.